Здравствуйте, в эфире «Настоящее время». С вами из студии в Вашингтоне Наташа Мозговая. Сегодня в программе. В день рождения украинской летчицы Надежды Савченко активисты во многих странах мира провели акции в ее поддержку. Россия усиливает свое военное присутствие в Кыргызстане. И в США начинается национальная неделя полиции. Начинаем с новостей из Праги. Сергей, вам слово. Спасибо, Наташа. События дня в настоящем времени из Праги. Я Сергей Дорофеев. Здравствуйте. Празднование Дня Победы никак не способствовало уменьшению интенсивности обстрелов на Донбассе. По сообщениям украинского штаба, боевики непризнанных республик открывали огонь из тяжелых минометов на Донецком, Луганском и Артемовском направлениях. Сегодня утром силы так называемой ДНР более 30 раз обстреливали деревню Широкино близ Мариуполя. В МВД Украины отмечают, огонь велся из различных запрещенных минскими договоренностями вооружений, в том числе из танков. Те же самые обвинения, только в адрес украинской армии, выдвигают и боевики. Украинская летчица, содержащаяся в московском СИЗО, Надежда Савченко, отмечает сегодня свой 34-й день рождения. Акция в ее поддержку прошла в Киеве на Майдане Независимости. И, судя по заявлениям Веры, сестры Надежды и адвокатов задержанной, дело близится к развязке. Подробнее Дарья Кудрявцева. Акции в поддержку Надежды Савченко в очередной раз прошли во многих городах мира. В центре Киева участники собирали подписи под петицией об освобождении украинской летчицы и писали письмо с поздравлениями к дню рождения. Надежда Савченко находится под стражей уже почти год. Ее родственники надеются, что расследование подходит к концу. Надежда не падает духом, она продержится до конца следствия. Мы уже не можем делать никакие прогнозы, но однозначно, Кремлем дана команда закругляться. Мы это понимаем, потому как вдруг забегали следователи и прокуроры. В середине марта Надежда Савченко пыталась возобновить голодовку в знак протеста, но, по словам ее украинского адвоката, состояние здоровья его подзащитной продолжало ухудшаться. Именно отказалась от голодовки. Она в небольших размерах употребляет пищу, ну и высказывает мнение о том, что она должна в суде защищаться и быть здоровой. 6 мая Басманный суд Москвы принял решение о продлении содержания Надежды Савченко под стражей. В московском СИЗО она будет находиться еще как минимум до 30 июня. По законодательству России украинские адвокаты Надежды не могут непосредственно принимать участие в защите. Моя тактика защиты строится на опыте, знании законодательства, судебной практике и тех доказательств, которые есть у украинских следователей. К сожалению, российские адвокаты избрали несколько иную тактику. Они неплохо это, может быть, делают. В основном это в форме такого пиара. Это тоже необходимо, ведь на сегодняшний день вся Европа поднялась в защиту Нади. И, безусловно, без такой бы работы адвокатов российских, возможно, бы этого и не было. Российские власти подозревают украинскую летчицу в причастности к гибели 2 журналистов на востоке Украины и незаконном пересечении границы. Надежда Савченко все обвинения отвергает. Дарья Кудрявцева, «Настоящее время». Политическая сенсация в Польше. Неожиданные результаты первого тура президентских выборов. По данным экзит-полов, действующий глава государства Бронислав Комаровский получает чуть более 32%, уступая своему основному сопернику. Кандидат от национал-консервативной партии «Право и справедливость» Анджей Дуда набирает почти 35%. Впереди второй тур, интрига разрешится 24 мая. Екатерина Кочкина. Официальные результаты выборов в Польше пока не обнародованы. Впервые в новейшей истории страны промежуточные данные не публикуются. Однако уже сейчас очевидно, что второй тур неминуем. Лидирующие кандидаты обращаются к избирателям за поддержкой. Дамы и господа, впереди у нас непростые 2 недели. 2 недели огромной трудной работы. Я чрезвычайно благодарен вам за все ваши труды. Никто не выигрывает выборы в одиночку. В случае победы национал-консерватора Анджея Дуды позиция Польши в отношении российской агрессии в Украине станет еще более жесткой. Позиция партии Дуды еще радикальнее, наверное, насчет агрессии России в Украине и насчет средств, которые нужны, чтобы эту агрессию остановить.
Итоги президентских выборов в этот раз будут решать избиратели, отдавшие свои голоса за протестного кандидата, в первом туре набравшего более 20% голосов. Однако эксперты считают, что, скорее всего, эти избиратели не пойдут на выборы во втором туре. Это были протестные голоса, и они как бы не должны, в принципе, если судить по кампании того человека, за которого они голосовали, они не должны уйти ни одному, ни другому из двух кандидатов второго тура. Действующего президента страны эксперты винят в том, что он не вел активную избирательную кампанию. У него все еще есть шанс удержать президентское кресло, но для этого ему придется поработать. Понимает это и сам Комаровский. Давайте без иллюзий. Впереди много тяжелой работы и трудная борьба. Но я уверен, что победа будет за нами. Президентские выборы в Польше считаются репетицией парламентских, которые пройдут осенью, так как премьер-министр в стране имеет больше полномочий, чем президент. Однако, согласно Конституции Польши, президент страны имеет большое влияние на внешнеполитический курс страны. Екатерина Кочкина, «Настоящее время». И вот у меня в руках уточненная информация из эфира польского телеканала ТВН-24. По результатам подсчета почти половины голосов первый тур выигрывает Дуда, опережая Комаровского на 10%. Это последние цифры. В настоящее время продолжаем и передаем слово в Вашингтон. О чем сегодня говорят по ту сторону океана, о будущей встрече глав Госдепартамента США и МИД России. Наташа, продолжайте. Спасибо, Сергей. Президент России Владимир Путин примет завтра в Сочи госсекретаря США Джона Керри. Керри также встретится с главой МИДа РФ Сергеем Лавровым. На повестке дня Иран, Сирия и Украина. Представитель Госдепартамента Мари Харв заявила сегодня, что речь идет о продолжении наших усилий по поддержанию открытых каналов связи с представителями российской власти. В частности, для того, чтобы гарантировать, что позиции США четко представлены. 13 мая в турецкой Анталии состоится встреча министров иностранных дел стран НАТО. На этой неделе в загородной резиденции главы Белого дома в Кэмп-Дэвиде также пройдет саммит лидеров США и стран, входящих в Совет сотрудничества Персидского залива. Главной новостью в преддверии встречи стало заявление Саудовской Аравии о том, что ее новый монарх, король Салман, не примет участие в саммите, вероятно, на фоне разногласий с администрацией США по поводу переговоров по ядерной программе Ирана. Вместо него из Эр-Рияда приедут министр внутренних дел и министр обороны. Продолжение темы в материале Вадима Леничева. Вашингтонские эксперты считают, что главную угрозу безопасности стран Совета сотрудничества Персидского залива представляют даже не исламистские группировки, а Иран с его растущими ядерными амбициями. В переговорах с Тегераном, говорят они, Америка должна занять более жесткую и принципиальную позицию. Такой подход эффективнее, нежели попытки увещевания. Но параллельно государства, входящие в GCC, должны укреплять и свою оборонную мощность. Один из приоритетов администрации США – это обеспечить партнерам в Персидском заливе, да и во всем мире, такую степень обороноспособности, которая позволит им отразить любую угрозу. В то же время мы выступаем за то, чтобы, осуществляя сотрудничество с Соединенными Штатами, они брали на себя больше ответственности за обеспечение безопасности в регионе. Юсеф Аль-Отайба, посол Объединенных Арабских Эмиратов в США, придает огромное значение предстоящему в Кэмп-Дэвиде саммиту. По его словам, все государства, входящие в Совет, ожидают от Белого дома определенных гарантий своей безопасности. В частности, помощи в интеграции всех 6 стран в единую оборонительную систему. Мы ожидаем, что саммит станет полем конструктивной дискуссии о том, как страны GCC и США сообща смогут разработать стратегию сдерживания, которая поможет снизить потенциальную угрозу для них. У меня сейчас нет конкретного решения, но именно для этого мы и направляемся в Кэмп-Дэвид, чтобы все страны, которые озабочены поведением Ирана, могли обсудить проблемы. Однако, по мнению части экспертов, стратегия США в Персидском регионе по понятным причинам не может полностью совпадать с установками стран, входящих в Совет. Тем не менее, саммит в Кэмп-Дэвиде должен стать первым краеугольным камнем, заложенным в фундамент новых отношений GCC и Соединенных Штатов. И, судя по всему, обязанностью следующей администрации Белого дома будет построение на этом фундаменте крепкого здания. Конференция в Вашингтонском Атлантическом совете продемонстрировала, что в преддверии саммита в Кэмп-Дэвиде у его участников гораздо больше наболевших вопросов, чем ответов. Как отметил посол Объединенных Арабских Эмиратов в США, мы живем сейчас в новом мире, и характер отношений Соединенных Штатов со странами GCC должен соответствовать требованиям этого нового мира. Вадим Оленичев, Андрей Дегтярев. Настоящее время. Вашингтон. 1 июня истекает срок действия программы массового сбора разведслужбами данных о телефонных разговорах в целях борьбы с терроризмом. В связи с этим усиливается давление на американских законодателей.
Конгресс США должен будет принять решение о реформировании Агентства национальной безопасности, либо вновь наделить его полномочиями по сбору тех самых массивов метаданных, которые так возмутили американцев и международную общественность в результате обнародованной Эдвардом Сноуденом информации. Федеральный апелляционный суд признал сбор массивов метаданных незаконным, но не распорядился при этом прекратить программу, начатую после терактов 11 сентября 2001 года. Реформа, которая была утверждена в Палате представителей, но не прошла голосование в Сенате, предполагает, к примеру, что метаданные о звонках будут хранить сами телефонные компании и выдавать их спецслужбам только после конкретных и четко обоснованных запросов. В США началась Национальная неделя полиции. Посвящается она стражам порядка, погибшим при исполнении обязанностей, и тем, кто фактически ежедневно рискует своей жизнью. Последний трагический инцидент произошел в Хэттисбурге, штат Миссисипи, где в субботу вечером двое полицейских были застрелены при стандартной проверке остановленного на дороге автомобиля. В неделю солидарности с полицией гражданам предлагается носить или повязывать на антенну автомобиля голубые ленточки. С нами на связи наш корреспондент Александр Григорьев. Саш, здравствуй. В последнее время в нескольких городах США прошли протесты против агрессии полицейских при задержании граждан. То есть насколько вообще сложны сегодня отношения полиции американской с гражданами? Для начала надо задуматься над тем, что такое американская полиция. Это не единое целое, это не единая структура, как, например, в России, подчиняющаяся Министерству внутренних дел. Это десятки различных и сотни различных служб, имеющих совершенно разную юрисдикцию. Есть федеральная полиция. Одно из подразделений федеральной полиции, например, защищает, охраняет и поддерживает порядок вокруг Капитолия. Есть полиции штатов, которые отвечают перед властями штатов и, соответственно, отвечают за безопасность в штатах. Есть полиция муниципалитетов всех городов и городков, практически всех, кроме уж самых небольших. И есть огромное количество специализированных полицейских служб, некоторые из которых, например, обеспечивают порядок в парках, национальных и обычных. Да, то есть полиция разная. Толком никто не знает, сколько в Соединенных Штатах полицейских. То есть как их считать непонятно, потому что даже статистику соответствующую местные полицейские управления передают в Вашингтон только на добровольной основе. Считается, что их около 1 миллиона человек. И опросы общественного мнения показывают, что в принципе американцы очень позитивно относятся к полиции. Вот Гэллоп проводит такие опросы на протяжении многих десятилетий. Последние годы американцы доверяют полиции крайне высоко. Полиция занимает 3-е место по общему уровню доверия среди всех государственных институтов Соединенных Штатов. Это очень высокий результат. Но, естественно, существует и вопрос полицейской жестокости, неоправданного применения силы. Опять-таки, здесь существуют самые разные данные. Мы знаем о скандалах, которые, наиболее известны. Вот очередная волна началась в городе Фергюсон. Последние волнения прошли в Балтиморе. Но все противоречивые исследования сходятся к одному, что, во-первых, количество людей в полицейской форме, которые неоправданно применяют силу, относительно невелико. И, в принципе, жалобы поступают в 1-1,5% случаев контакта американцев с полицейскими. Да? Есть другая проблема, то, что полицейские, как считается, более жестко и иногда противозаконно относятся к меньшинству, в основном к афроамериканцам и латиноамериканцам. Да? Но, опять же, это нету стопроцентных доказательств этого, хотя показатели очень неприятные. Одним из способов, которые предлагаются для борьбы с полицейской жестокостью, это оснащение всех полицейских камерами, которые вы вносили на груди и фиксировали аудио, видео с помощью аудио-видеозаписи все, что делает полицейский. Такие камеры, как правило, есть во всех полицейских машинах. Теперь вот сделан очередной шаг, начались испытания в некоторых муниципальных полициях. Они дают, в принципе, очень хорошие результаты. Например, в Калифорнии недавно, в одном из городов Калифорнии, был проведен такой эксперимент, и было показано, что количество жалоб на полицейскую жестокость снизилось в десятки раз, буквально в десятки раз. Но тут возникают новые легальные проблемы. Например, каким образом, на какие деньги хранить все эти колоссальные объемы аудио-видеозаписи? Кто может иметь к ним доступ? То есть вот сейчас в Соединенных Штатах начинается дискуссия по этому поводу. Спасибо. Это был наш корреспондент Александр Григорьев. Истребители НАТО вылетели на перехват российского военно-транспортного самолета Ан-22 над Балтийским морем. Подробности у коллег в Праге.
Так и есть, Наташа. Как сообщают вооруженные силы Латвии, воздушная полиция Альянса была поднята сегодня по тревоге, при этом границы стран Балтии нарушены не были. Что же касается прошлого года, отметим, активность российской авиации в Балтийском регионе утроилась. Силы НАТО поднимались на перехват российских самолетов более 150 раз. Москва пытается усилить свое влияние на всех направлениях. Так идет укрупнение одной из главных иностранных баз России в Азии, в Кыргызстане. Вот как раз об этом далее наш материал. Российская авиабаза «Кант», что расположена рядом с Бишкеком, существует уже 12 лет. Но в последнее время началось ее интенсивное усиление и расширение. Авиапарк пополнился сразу 5 модернизированными штурмовиками, группировкой боевых беспилотников, а в планах увеличение взлетной полосы и перестройка всей инфраструктуры. Ведутся переговоры на уровне Министерства обороны. Ведется об увеличении боевого потенциала авиационной базы. Полеты в воздушном пространстве Кыргызстана недавно начала и стратегическая авиация России. Высказывались предположения, что звено этих ракетоносцев будут базироваться именно на авиабазе «Кант». Единственная, в общем, реальная цель, какая может быть, если вылетать из Киргизии или там садиться на заправку, это, скорее всего, остров Диего-Гарсия посередине Индийского океана. Это крупнейшая американская база в Индийском океане, тоже военно-стратегическая, там базируются стратегические бомбардировщики. Сегодня российские военные эту информацию опровергают, но сам факт такого обсуждения говорит о ситуации многое. Я не рекомендую вам пользоваться слухами. Я могу вам официально заявить, что в настоящее время, в течение 2014 года, был увеличен боевой потенциал российской авиационной базы «Кант» с 5 самолетов до 14. Активация российских военных в Кыргызстане началась после того, как кыргызские власти закрыли американскую авиабазу «Манас», а присутствие российских военных власти Кыргызстана продлили на 49 лет. Каждый год Москва на базу выплачивает Бишкеку более $4 миллионов. Кроме того, идут переговоры о создании на юге Кыргызстана еще одной военной базы к 2017 году. Адилет Бектурсонов, Улан Асаналиев. Настоящее время. Бишкек, Кыргызстан. На сегодняшний вечер намечена встреча в Брюсселе генсека НАТО и президента Грузии. Будет обсуждаться, в частности, программа саммита Восточного партнерства, который вскоре пройдет в Риге. А недавно Альянс, напомню, подал ясный сигнал Москве. НАТО не признает договор о сотрудничестве и интеграции между Россией и непризнанной Южной Осетией. В заявлении Альянса было сказано, договор грубо противоречит принципам международного права, принципам ОБСЕ и международным обязательствам России. И вот на этом фоне продолжается военное сотрудничество Тбилиси и Вашингтона. Дарья Соловьева. В Грузии на военной базе в Азиане, недалеко от Тбилиси, стартовали совместно грузино-американские учения. В заявлении Минобороны Грузии говорится, что их целью является повышение готовности грузинских подразделений к участию в силах быстрого реагирования НАТО. Около 600 грузинских и американских солдат, 14 боевых машин пехоты «Брэдли» и техника для исполнения логистических задач. Стороны уверены, поучиться будет чему и грузинским, и американским военным. Мы показали нашим партнерам, как мы работаем с нашими боевыми машинами. Они показали нам свои машины БМП-2 и объяснили их техническое обслуживание. Они показали нам люки механика-водителя и экипажа. Мы продемонстрировали посадку и высадку десанта из наших машин. Словом, обменялись опытом. Думаю, нашим коллегам понравилось. Несмотря на масштабность и название учений больше, чем партнер, они едва ли приблизят перспективу вступления Грузии в НАТО. Сегодня в Грузии никто не строит иллюзий, что членство – это перспектива ближайших лет. Понятно, что на фоне украинских событий этот процесс будет носить пролонгированный характер. Но самое главное, что есть для Грузии важного в этом вопросе – это процесс и путь создания современной, хорошо оснащенной мобильной армии по стандартам НАТО. И вот это действительно ценно для Грузии. Учения в Грузии продлятся до 25 мая. Впрочем, пока не решен вопрос с Абхазией и Южной Осетией, говорить о членстве Грузии в НАТО слишком рано. Дарья Соловьева. Настоящее время. Привлекают внимание и другие совместные учения, российско-китайские, морское взаимодействие 2015. Они торжественно открылись сегодня в Новороссийске.
Активная их фаза в Средиземном море. Всего привлечено до 10 кораблей. По сообщению российского Минобороны, цель учений – углубление взаимодействия между сторонами в вопросах противодействия угрозам морской безопасности. Генералы при этом отмечают, учения не направлены против третьей стороны и не связаны с политической обстановкой в регионе. Конфликт в Украине – это не только танки, пушки и гуманитарная катастрофа. Экономическое оружие в виде торговых ограничений сродни тяжелой артиллерии. Москва, а точнее Россельхознадзор, пригрозил Киеву после вступления в силу соглашения об ассоциации с ЕС на украинский экспорт будут распространяться те же правила, что применяются в отношении допуска в Россию товаров из Евросоюза. То есть полный запрет ввоза всей сельхозпродукции ровно на год. В черном списке, таким образом, говядина, свинина, мясо птицы, сыры, молочная продукция, фрукты и орехи. Владимир Попов, один из крупных производителей, готовится подсчитывать убытки подведомственных предприятий. Я вам могу привести такой пример. Если, например, в 90-е годы мы грузили в год туда 500 тысяч тонн мяса, говядины и свинины, то теперь мы в год отгружаем 10-20 тысяч тонн этого мяса. В Украине первыми в списке под запретом окажутся производители мяса и мясной продукции. Ситуация для них не из легких, считают независимые эксперты. А вот один из главных украинских поставщиков молока и молочной продукции в России, Вадим Чагаровский, на собственном бизнесе ощутил все прелести запрета экспорта товара соседям. Это те предприятия, которые были не гибкими, а, скажем, придерживались определенной стратегии развития, не смогли своевременно перестроиться, они потеряли объемы экспорта. Сегодня Вадим Чагаровский не отчаивается. Отказ от российского рынка считает прекрасной возможностью налаживания торговли с другими странами. Есть второй рынок, который нужно смотреть. Это рынок Ближнего Востока и Африки. Необходима модернизация, изменение технологических мощностей, которые будут ориентироваться на этот рынок. Это не произойдет за полгода-год. Аграрная продукция занимает 40% от всего экспорта товаров Украины. Фактически агропромышленный комплекс – один из самых прибыльных секторов. Поэтому внимание власти к нему особенное. По нашим оценкам, только за счет тех мероприятий, которые уже сделаны на протяжении последних месяцев, бизнес сможет сэкономить порядка 3-4 миллиардов гривен. Любой покупатель в мире, если он будет понимать, что украинская продукция получила доступ на европейский рынок, это гарантия того, что украинская продукция качественная, безопасная. Ирина Кононенко для «Настоящего времени», Киев. Эфир продолжит включение коллег из Вашингтона. Наташа, пожалуйста. Большинство пассажиров, которым случалось терять в аэропорту багаж, после некоторых мытарств в итоге все же получают его назад. Но что происходит, когда чемоданы и сумки остаются невостребованными? В США они оказываются в специальном магазине в штате Алабама. Это место очень любят охотники за низкими ценами. Подробности в нашем сюжете. В американских аэропортах менее 1% сданных в багаж сумок и чемоданов оказываются невостребованными. В большинстве случаев они возвращаются к своим владельцам. Но что происходит с остальными? Многие из них оказываются здесь, в Скоттсборо, небольшом городке в штате Алабама. И я могу пойти в любой крупный торговый центр, ходить там по магазинам часами и купить 2-3 вещи. Когда я прихожу в этот магазин, я увожу отсюда полную машину всякого добра. Место, о котором говорит Том Барнс, называется Центром невостребованного багажа. Центр невостребованного багажа – единственный в Америке магазин, который покупает у авиакомпаний невостребованный багаж и перепродает его. Вы будете удивлены. Здесь можно найти все, что угодно. Куртки, солнцезащитные очки, дорожные подушки, одеяла, ноутбуки, айпэды, всякую другую электронику. Мы покупаем также у наземных пассажирских перевозчиков. Центр покупает багаж вслепую, не зная, что находится в сумках и чемоданах. Пригодными для продажи оказывается меньше половины вещей. Тем не менее, покупатели здесь могут найти кольца с бриллиантами, свадебные платья, музыкальные инструменты и даже антикварные печатные машинки. Но, конечно, больше всего в центре невостребованного багажа одежды. Я нашла здесь вот эту черную куртку, лыжную куртку и куртку фирмы «Экспресс». Вот еще теплая толстовка The North Face с начесом и еще одна черная куртка.
Центр, занимающий целый квартал, стал одной из туристических достопримечательностей Алабамы. Каждый год сюда приезжает более 1 миллиона покупателей со всего мира. Что думаете об этом? Хорошо смотрится? Некоторые говорят, что продавать вещи, утерянные другими людьми, несправедливо по отношению к их первоначальным владельцам, но это не убавляет энтузиазма покупателей. И я так думаю, аэропорт наверняка постарался найти людей, которые потеряли эти вещи. Так что если они попытались найти владельцев и не смогли, то, наверное, лучше продать, чем просто выбросить или хранить на каком-нибудь складе, где это все придет в негодность. Открытый еще в 70-е годы Центр невостребованного багажа, куда каждый день поступает 7 тысяч вещей, стал настоящим раем для охотников за сокровищами, потому что, как говорят, никогда не знаешь, что найдешь. В США это событие считается аналогом суперкубка для ботаников. 608 команд школьников из 40 стран встретились в Сент-Луисе, штат Миссури, чтобы создать роботов, которые способны выполнять действия, связанные с утилизацией отходов. Репортаж Джорджа Путича. Управляемые машины собирают пустые мусорные баки и складывают их в специально отведенные места. Ежегодный чемпионат мира по робототехнике среди старшеклассников FIRST за вдохновение и признание науки и технологий проводится в Сент-Луисе, штат Миссури, с 1992 года. Как и в любом соревновании, здесь не обошлось без паники. Когда роботы ломались, команды лихорадочно брались за ремонт, чтобы продолжить борьбу. Кристофер Паликин – водитель команды 118 под названием «Робонавты». Я в восторге. Мы всегда так хотели выиграть 18, 19, 20 лет подряд. Раньше у нас никак не получалось, но в этот раз нам удалось победить. Благодаря этим соревнованиям Беттани Рисполи из команды номер 225 «Технопламя» всерьез заинтересовалась наукой и математикой. Я поняла, что инженерное дело, точные науки и математика – это намного больше, чем просто решение задачек в тетрадке. Я узнала, что это так же интересно и весело, как заниматься спортом. 15 лет назад технический наставник команды номер 254 начинал как рядовой член этой же команды. Сегодня И.Джей Сабатия – инженер в компании Tesla Motors. Я хочу, чтобы эти ребята могли посмотреть, как этим делом занимаются профессионалы, и понять, что мы такие же обычные люди, как и все. Мейсон Марки тоже начинал с участия в чемпионате FIRST. Теперь он работает в НАСА. В моей лаборатории работают многие из тех, кто когда-то участвовал в чемпионате FIRST. Это просто чудесно. Смотрите, мы только что получили награду. В этом году чемпионами мира по робототехнике стали 1 команда из Техаса и 3 команды из Калифорнии. Если нынешние демографические тенденции продолжатся, к 2050 году число мусульман в мире практически сравняется с числом христиан. Мусульмане будут составлять 10% от населения Европы. Так следует из недавнего исследования Центра Пью. Причем 4 из 10 христиан будут проживать в странах Африки к югу от Сахары. А число атеистов и людей, которые не ассоциируют себя ни с какой конкретной религией, уменьшается. Например, в Конгрессе США всего 1 конгрессвумен не относит себя ни к одной из известных религий, а для американского президента быть сегодня атеистом – дело практически немыслимое. Некоторые христианские группы считают молитву не только личным делом каждого верующего гражданина, но и стратегическим приемом для сохранения благосостояния и мощи страны. На прошлой неделе по традиции в столицах всех штатов состоялся Национальный день молитвы. Одна группа христиан на протяжении 90 часов читала Библию от начала до конца на ступенях Капитолия в Вашингтоне. На этом наша передача подошла к концу. Спасибо, что были с нами. Общение можно продолжить на нашем сайте currenttime.tv. Там много интересного. Мы прощаемся с вами и с нашими коллегами в Праге. До завтра. Мы благодарим коллег в Вашингтоне и всех наших зрителей. Смотрите нас в эфире своих национальных телеканалов. В настоящее время Сергей Дорофеев. Всего доброго. До свидания.